Иван и Наталья Краска счастливы в браке уже 2 года. Их отношения часто подвергаются критике со стороны общественности. Изначально многие поклонники не верили в искренность чувств влюбленных, но со временем они сумели доказать прочность семейных уз. Накануне очередной годовщины свадьбы актер решил дать интервью и рассказать о взаимоотношениях в их паре. По признанию звезды театра и кино, шумиха вокруг их союза стала для влюбленных полной неожиданностью. Однако Иван Иванович не отрицает, что у них есть определенные проблемы. Так, пара не может пока завести детей, поскольку у них нет своей жилплощади. У Натали было сложное детство, поэтому она готова родить лишь при условии, что будущий малыш не будет ни в чем нуждаться. Также артист пожаловался, что сейчас он испытывает финансовые трудности, поэтому не может устроить для жены полноценный праздник в честь годовщины. Сама Наталья решила поздравить возлюбленного с помощью социальных сетей. Она посвятила мужу трогательный пост в Инстаграме. Мужчина отметил, что рядом с супругой он чувствует себя гораздо моложе. По словам Ивана Ивановича, Наталья заряжает его энергией и поддерживает во всех творческих начинаниях. А вот сам артист решил не заниматься продвижением карьеры супруги. «Я сразу ей сказал, я тебя протежировать не буду. Я считаю, что актеры сами должны пробиваться, поэтому и речи нет, чтобы ты работала в театре имени Комиссаржевской. Это явно будет по блату и не жди». Обиды не было, ведь она очень независимый человек, поделился воспоминаниями Краска. По утверждению актера, молодая жена с ним очень счастлива. Она не требует от супруга дорогих подарков, прекрасно понимая, что семья не может их себе позволить, но иногда Краска все-таки радует Наталью приятными сюрпризами. Иван Иванович уверен, что духовная близость и схожесть интересов гораздо важнее материальных условностей. В интервью для «Комсомольской правды» мужчина рассказал и о приступах ревности, которые раньше часто его настигали. По словам Краска, на Наталью нередко обращают внимание другие мужчины, но девушка никогда не дает ему поводов усомниться в ее верности.